А как бы у вас возможность была звернуться до россиянского народа, что бы им сказала? Да что можно сказать людям зомбованным, которые ничего не чуют, не, чуют, не и не, не это. Чтобы они наконец-то на открыли глаза свои, сняли розовые очки и посмотрели на Вову, что он с ними творит. А это просто. Вы с больших областных своих центров выйдите в села России и посмотрите, в каких условиях живут их люди. Вы посмотрите Алтай, где с утра до вечера пьют водку, не просыхая, и мрут от спиртного. Вы посмотрите на эти дома деревянные, которые брошены, где там живет в хуторах там одна бабушка где нет ни дорог асфальтных, ничего. Ну вот и все, и оно скажет. А то, что мы стараемся жить лучше, и украинский народ это работящий народ, он всю жизнь работает, так это ну, вы должны у нас учиться, а не воевать. Вы пришли просто отобрать, забрать, но у вас такого не получится, потому что мы своего не отдадим. Дякую.